Она полюбила другого. Я не смог ее остановить. Я пошел к реке и оставил ее одежду на берегу. Чтобы ты думал, что она утонула. Дедушка, мы приехали! О, ну привет, детвора. О, детвора, этому так быстро не научиться. Пошли домой! Иди домой! Что ты ходишь за мной? Иди домой! Нет, я сказал. Родить ребенка – это полдела. А вот воспитать, любить – это может только настоящая мать. Арслан! Их доченька, не смогла ты стать матерью. Ведь самое главное в жизни – это дети.